Парни, всем здорово! Значит, как вы знаете, я пытаюсь устранить проблему с тормозами на моей красавице. Но все это за один раз сделать не получилось. Значит, я заказал контрактный суппорт. Второй суппорт контракта у меня уже есть. Заказал ремкомплект. Сейчас жду, пока придет ремкомплект, потому что суппорт уже пришел. И в промежуток между доставками решил заняться устранением стуками в подвеске. Вот, недавно у меня появились глухие стуки спереди, сзади. Спереди, значит, я решил начать с замены стоек стабилизатора. Сзади я обнаружил, что у меня текут стойки. Значит, заказал уже контрактные стойки. Заказал стойки стабилизатора наперед. Они уже пришли. Значит, сейчас я покажу, как они устанавливаются, как они меняются, как они выглядят. Вот, мы их поменяем и попробуем, значит, поможет нам это или нет. Также в скором времени будем менять задние стойки. Кстати, вот стуки в подвеске именно спереди, что касается, слышны только вот на таких грунтовках, где подвеска начинает значительно играть. Вот. А если едешь по асфальту, то даже вот наезжаешь на латки, на всякие, никаких стуков нет. Вот не знаю, блин, с чем это еще связано. Идешь на скорости, то есть на ходах, а вообще никаких стуков не слышно. Не могу понять пока, что это такое. Вот поэтому решил пока начать с самого простого, со стоек стабилизатора. Напоминаю, до этого я не снимал, но до этого я менял передние стойки. Брал с Toyota Mark X новые, поэтому не знаю, может быть, конечно, в них проблема, может, они тарахтят, стучат, а может быть, что-то еще. Поэтому стойки я передние поменял, и вот решил попробовать поменять стойки стабилизатора и посмотреть, в них ли проблема или нет. А вот выезжаешь на асфальт, и все, Lexus становится Lexus'ом. Никаких стуков, скрипов. Вот едешь, тут даже вот неровная дорога. Вообще все просто идеально. Не знаю, блин, как такое может происходить в подвеске. Даже не знаю, как это диагностировать. Сейчас вот попробуем поменять стойки. Если не получится, если, значит, все останется, то я думаю, нужно будет ехать на станцию какое-нибудь техобслуживание, на СТО, и просить, чтобы мужики трясли всю подвеску. Я не знаю, вроде еще бывает, существует такая фигня, вибростенд, где проверяют стойки. Можно вроде там посмотреть, где что стучит. Вот, будем, в общем, пробовать. Вот так вообще, вот так едешь, красота. Никаких проблем нет. Так, друзья, ну что, переместились мы в гараж. Смотрите, значит, заказывал стойки, задние оригинальные, с контракта, вернее, с распила. Они уже пришли, значит, пара мне вышла 8000 рублей с доставкой 8600, по-моему. То есть это полностью стойка в сборе, с пружинами, с опорами, со всей бедой. Состояние у них вроде неплохое. В общем, в ближайшее время буду менять. Думаю, замена выйдет веселая, потому что я так посмотрел, там у меня все стоит еще оригинальное. Напомню, моей машине уже больше 13 лет, и откручиваться все будет соответственно так же. Такими же 13-летними проблемами. Вот, значит, сейчас покажу вам стойки стабилизатора, которые мне пришли. Покажу, как их менять. И уже после этого проедем, прокатимся и посмотрим, изменится у нас что-то или нет. Вот, так что поехали. Вот так вот выглядит стойка стабилизатора. Она, в принципе, мне кажется, даже живая, потому что никаких люфтов я не обнаружил. Она тут свободно, конечно, ходит, ход у нее свободный, но вот такого люфта у нее здесь нет. И, соответственно, я не знаю, в ней была проблема. Решил попробовать оригинальный, не стал брать. Взял фирма CTR,
Вот так вот они выглядят. В чем отличие? Значит, если посмотреть на стоковой стойке стабилизатора, у нас вот тут идет ограничитель, он уже как бы идет в сборе с этой самой стойкой. Тут на CTR идут в комплекте вот такие гайки, которые нужно самим закрутить до упора хорошенько. Вот, и уже ставить на место. Что тут, что здесь. Инструмент, который понадобится для снятия стойки стабилизатора, это головка на 17, ключ на 17 рожковый и, ну, в идеале трещотка и 2 домкрата. Ну или хотя бы пенек еще в комплекте. Сейчас покажу, как это все выглядит на машине. Вот, значит, смотрите, снял колесо, уже поменял стойку стабилизатора, вот она стоит. И для того, чтобы ее поменять, ничего сложного. С этой стороны у нас гайку откручиваете. Вот она. И вот там сзади, ну, получается, соответственно, вот на самом стабилизаторе, с той стороны откручиваете гайку, поддомкрачиваете стойку вверх, и она свободно достается. Очень легкая замена, ничего страшного. Ключи для этого требуются. Вот у меня трещотка, ключ. Еще есть такой крокодильчик. И все, в общем-то. Очень легкая замена. Сейчас поменяю вторую стойку стабилизатора. И уже посмотрим, в ней ли у нас дело или нет. Так, ну что, снял я вторую стойку стабилизатора. И она, кстати, похуже. Тут уже чувствуется, есть немного люфтец. Если с левой стороны люфта такого не было, то это уже такая подраздолбанная. Сейчас будем ставить эту стоечку на место. Вот тут она находится. В общем, сейчас ее поставим и поедем попробуем, поменяется у нас что-то в подвеске или нет. Так, друзья, ну что, выезжаем с гаража. Сейчас едем, немного тестируем, изменится ли у нас что-то в подвеске или нет. Я, наверное, покатаюсь пару дней, вот, а потом подключусь и все вам расскажу, помогло это, не помогло. Вот. А вы не переключайтесь. Поехали. Так, ну что, ребят, в общем, проехал я километров уже 500. И что могу сказать? Поначалу думал, что да, это, блин, помогло. Стуков больше нет. Вернее, знаете как? На грунтовке стуки все же были, такие глухие. Вот, но по лежачим полицейским, такие вот, когда неприятные стыки проходишь, или вот такие вот места на дороге, то есть стуки пропали. Но поездив какое-то время, съездив пару раз на работу, все-таки я понял, что нифига, блин, не поменялось. И получается, что стойки стаба я все-таки, наверное, поменял зря. Но я брал такие средние цены, чтобы, короче, не париться об этом. Вот, значит, следующие действия какие? Наверное, поеду, съезжу на станцию какую-нибудь. Сейчас все рекламируют фит-сервис. Вот, он у нас в Краснодаре есть. Как раз поеду на днях в Краснодар, заеду, пусть они там потрясут подвеску, посмотрят. Может, что они найдут. Но если не найдут, то не знаю, будем, короче, искать, ковыряться сами. А на этом видео заканчивается. Не забывайте ставить лайк, подписываться на канал. С вами был Серега. До новых встреч. Bars, ayy, bitch, I was stuck in a box, had me feeling like a mime. And since music is my everything, I had to call it a mime, ayy. This is the moment of prime, ayy. This is the moment of time, ayy. I don't do nothing but shine, ayy. But don't need the jury, it's fine, ayy. I'm taking life as a sign, ayy. I don't leave nothing behind, ayy. Fuck the gold, I'm the young cat. 9 lives in a bind, ayy. Oh, we the truth. From no glory to glory, yeah, we did it smooth. Might sound weird, but sometimes I just like to lose. Help me learn my lessons, taught me how to move.